Друзья, всем привет! Сегодня разбираем феномен. Не хайп, не тренд, но я бы сказал именно феномен. TikTok Shop Индонезия. И начнем с цифр. TikTok Shop Индонезия — это рынок номер 2 у самого ТикТока после США. Пятикратный рост за 3 года. Более чем двухкратный рост за последний год с 24 по 25 год. Цифры разнятся, но что можно уверенно сказать? То, что TikTok Shop — это номер 2 маркетплейс в Индонезии. Про остальные маркетплейсы — Lazada, Bukalapak, Blibli. С каждым годом все меньше интереса и смысла в целом упоминать и говорить. На текущий момент их доля явно меньше 10%. И вырисовалось два лидера. TikTok Shop каждый год активно догоняет Shopee, тем не менее Shopee на текущий момент удерживает лидерство. Сам TikTok Shop заявляет о 200 миллионах зарегистрированных пользователей в Индонезии. На минуточку, это 75% населения страны вместе с новорожденными, стариками и так далее. И о 150 и более миллионах активных пользователей каждый месяц. Говоря про TikTok Shop, начнем с того, что, пожалуй, частая ошибка — это думать, что TikTok Shop — это очередной маркетплейс. Все же это не маркетплейс с видяшками. Это социальная сеть со встроенным функционалом маркетплейса. Разница принципиальная, и сейчас поясню почему. Смотрите, в шопе человек приходит с конкретным намерением. Он вводит поисковый запрос, сравнивает и, собственно, делает покупку. В TikTok шопе иначе. Человек просто листал ленту, алгоритм понял, в какой момент, какой продукт ему необходимо показать, и предложил. Покупка произошла, несмотря на то, что человек ее не планировал. И здесь отмечу важное отличие именно Индонезии. Что в отличие от других стран Юго-Восточной Азии, в Индонезии наименьшая роль доверия к самому блогеру. Это такой deals-oriented рынок, на котором выгода или кажущаяся выгода превалирует над тем, какой именно блогер про нее говорит. Но перед тем, как сегодня погрузимся в детали самого TikTok Shop, давайте разберем, почему TikTok Shop называется Powered by Tokopedia. Немного контекста, который важно все-таки понимать, что в Индонезии 97% рабочих мест на малых предприятиях. И это не просто сегмент экономики, это, по сути, хребет экономики. Летом 2023 года в правительстве начались разговоры о скрытом плане ТикТока, который собирает информацию о поведении и покупках пользователей, об их пристрастиях, понимает, какие товары лучше заходят, сам их заказывает из Китая и везет. Конечно, TikTok Shop все отрицал. В ответ на отрицание им говорят, что так вы же еще и делаете лицензию платежного оператора, так вы же еще и логистическую лицензию делаете. Как-то так получается, да, что целый рынок уходит под контроль китайской компании. В итоге, 25 сентября прежний президент на экстренном совещании собирает министра торговли, всех, и заявляет, что так больше не может продолжаться. Уже следующим утром, 26 сентября, выходит новое постановление, которое, по сути своей, запрещает конкретно TikTok Shop. Если по-простому, то запретили. Социальным сетям разрешили рекламировать товары, но запретили их продавать внутри самой социальной сети. Уж слишком много, получается, собирается в рамках одной платформы, что, по сути, угрожает сегментам того самого малого бизнеса, которые, по сути, не могут конкурировать ни с точки зрения алгоритмов, ни с точки зрения данных, которые есть у ТикТока и так далее. Но на этом история не закончилась. До 4 октября TikTok официально попрощался, много предупреждал все-таки правительство о том, что это несколько миллионов аффилиатов, несколько миллионов селлеров. Тем не менее, друг другу с обоих сторон сказали спасибо, и TikTok 4 октября полностью завершил все свои маркетплейсовые операции. Но уже в декабре произошла странная история. ByteDance, это компания, которая владеет ТикТоком, за $1,5 миллиарда покупает 75% акций на тот момент второго маркетплейса Tokopedia и возвращается на рынок. По сути, правительство хотело защитить рынок от внешних компаний, а в итоге передало его под китайский контроль. В итоге TikTok получает 14 лет данных. Tokopedia была основана в 2009 году. И если в других странах они начинали собирать данные с нуля, то здесь они, по сути, начали с истории покупок 150 миллионов пользователей, больше половины населения страны.
За 1 год они совершили прыжок своей доли с 12% до 27% рынка. И немного вернемся к тому же постановлению. Сейчас будем переходить к теме того, как зайти, собственно, на индонезийский рынок и начать торговать на TikTok Shop в частности. В том же самом 2023 году еще можно было тестировать индонезийский рынок через так называемый кросс-бордер. Например, имея товары на своем складе в Китае, добавляя карточки в Shopee, в Токопедию, и просто с увеличенным сроком доставки. Причем обычно это было не очень долго, это было в среднем 8-10 дней, логистика здесь достаточно быстрая. В том же самом постановлении, в котором запретили TikTok Shop, запретили, собственно, и кроссбордер. На текущий момент он не вернулся, и не видно никаких, скажем, планов и поползновений в ту сторону, как минимум до 28-го плюс года. То есть ситуация остается такой же. Для сравнения и понимания, в других странах Юго-Восточной Азии кроссбордер по-прежнему открыт. Где-то есть ограничения, но тем не менее он работает. И Shopee Cross-Border в Индонезии работает только на экспорт. То есть, по сути, открывая компанию в Индонезии для торговли на местном рынке, ты одновременно получаешь компанию и возможность выходить и тестировать другие рынки Юго-Восточной Азии, пользуясь функционалом Shopee Cross-Border. Итак, я, собственно, упомянул, да, что локальная компания в любом случае нужна, и большинство клиентов, которые приходили на консалтинг и выходили на индонезийский рынок, конечно, выбирают такой путь. Регистрация своей компании, поскольку на то, чтобы провести эксперименты, на то, чтобы собрать какие-то данные с рынка, в любом случае нужно время. Да, я упомянул, да, что есть пути. Это по-прежнему, да, на ключевых маркетплейсах работает регистрация на физическое лицо, на индонезийца, но это я бы не сказал, что конверсии и показатели с таких магазинов можно всерьез вообще сравнивать, да. Либо нахождение партнера и дистрибьютора, в частности, мы в какое-то время, да, предоставляли такую услугу со своей компанией, протестировать товар для того, чтобы не разворачивать полностью свою инфраструктуру. Можно найти партнера, дистрибьютора, у которого уже есть инфраструктура, потеститься. Но что бы я хотел отметить, да, что часто, да, там в трафике ребята могут провести тесты за пару недель, уже сравнить метрики и принимать решение, входить или не входить на рынок. Индонезийский рынок, я всегда говорю, он, ну, как и страна, да, и так и маркетплейсы, имеет меньшую динамику. И здесь на то же самое нужно закладывать вдвое больше времени. Если вы закладываете на тест 1-2 месяца, этого недостаточно. Это только потрогать, пощупать рынок и так далее. Да? Основные эффекты начинаются позднее, когда набирается аудитория, когда у вас набирается навык, опыт, да, работы с этими нетипичными инструментами, которые могут быть похожи на то, что вы, например, видели на российских или маркетплейсах или на Амазоне, да, но внутри они часто работают все-таки иначе. Поэтому я бы все равно как аккумулировал, да, что заходить на TikTok Shop нужно со своей локальной компанией, зарегистрированной в Индонезии. Кстати, я недавно опубликовал видео на канале по нюансам регистрации PT PMA, это компании иностранцев в Индонезии. Смотрите, много нюансов, много изменений за последние пару лет, да, лучше знать их заранее, да, и учитывать при заходе на рынок. Идем дальше. Разберем, какие каналы трафика дает TikTok Shop. И начнем с того, что TikTok Shop дает, вполне себе имеет органику. Трудно оценивать. Сам TikTok Shop, я помню, в прошлом году заявлял, что 60% идет с органики. Ну, как это оценить, проверить, непонятно. Тем не менее, можно 100% подтвердить, что органика есть, в том числе с контента, который вы публикуете в своем магазине. Более того, 100% проверено и однозначно много общался на эту тему, что новые магазины, новые аккаунты действительно в первые пару месяцев получают ощутимый буст, вероятность быть замеченным, вероятность сделать первые десятки продаж, десятки, сотни продаж однозначно присутствует. И наоборот, да, тоже замечено, что чем больше становится магазин, чем больше у него выручка и так далее, тем больше он зависит от платного трафика. Да. Начинаете отливать платный трафик, органика появляется. Нету платного трафика, не тратишь на рекламу, органика почему-то начинает снижаться. Впрочем, это не только история конкретно индонезийского TikTok-шопа, да, многие маркетплейсы так или иначе, да, делают вот эту связку. Однозначно на ТикТоке, да, есть классический способ поиска товаров через ключевые слова. Вполне себе работает SEO на индонезийском языке. Однако там я бы не сказал, что много покупок. На мой взгляд, ну, по субъективным ощущениям, да, не более 20% покупок происходит через классический поиск по ключевым словам. Да. В основном это все-таки контентная лента. И следующее, что стоит упомянуть, это лайвстримы.
Немногие селлеры, из России вообще когда-то имели, хоть какой-то опыт с проведением лайвстримов и так далее, да. Мы сами, когда зашли в Индонезию первый раз там в 2023 году, понимали, что они здесь присутствуют, но не понимали, с какой стороны подступиться. Много тестировали, результаты часто были нулевыми или около нулевыми, или там трансляция отбивалась, просто, ну, наши расходы, там несколько продаж. Ну, окей, слава богу, хоть не в минус. Как делать из этого масштабируемый канал, мы разгадывали годами, я бы сказал, что до сих пор не разгадали. Что явно поняли, это то, что в первый год, так как это были тесты, мы думаем, лучше увеличить количество тестов и проводили трансляции в основном длительностью до часа, реже 2 часов. Оказалось, что органика, а в лайве это ключевое, да, то есть ты запускаешь лайв, и к тебе приходят люди, за которых ты, скажем, не платишь, да, именно органика. Органика вообще появляется только через 45-60 минут лайва. И вот почему многие топовые лайвстримеры, да, стримят часами, целый день, 22 часа. Рекордные есть там и так далее, да, то есть это вот один из моментов, который стоит учитывать. По лайвстримам я сегодня не буду много останавливаться. Я бы сказал, что это целая наука, достойная отдельного видео. В целом могу сказать, чтобы не казалось супер страшно, что это решаемо несколькими способами. Первое. Это классические агентства, которые проводят лайвстримы. Пожалуй, самый простой способ для тех, у кого нет навыков и умений запуска управления лайв-трансляциями. Они за тебя, скажем так, проведут и реализуют весь гигиенический минимум. Об этом не нужно будет беспокоиться. Но с обратной стороны можно сказать, что стоимость таких трансляций в несколько раз выше, чем второй способ. Второй способ — это фрилансеры. Большое количество, миллионы индонезийцев стримят. И к ним можно прийти и как выкупить их на месяц, либо выкупить какую-то часть их эфира, либо поставить свой продукт на стрим, который и так будет идти и так далее. Опять же, внутри, да, масса возможностей, как с ними сотрудничать. И в целом можно сказать, что если ты покупаешь просто актера, да, то есть не популярного стримера, да, а, например, стримера, который будет стримить в твоем магазине, это достаточно дешево. Ну, условно, от 100 тысяч рупий за 1 час трансляции — это такая средняя цена, вполне себе рабочая. И третий способ, да, это, собственно, запускать свои лайвстримы. Не у какого-то там стримера дома, да, а снимать свою студию, вешать логотип, все делать красиво, делать на постоянке, там, я не знаю, 8, 10, 12 часов в день. Это, на самом деле, способ, который вы увидите, пожалуй, в большинстве именно крупных брендов и магазинов, да, скорее будет удивительно, если они так не делают. Помимо того, что стримы привлекают сами по себе трафик и растят твой магазин, стоит отметить, что стримы являются очень такой мощной точкой конверсии в моменте. Даже если ты привлек человека с другого трафика, например, с блогера, с платного трафика и так далее, он находится в твоей карточке товаров. Он видит, что стрим идет прямо сейчас. Он заходит, он задает какой-то вопрос или получает двухминутный дилс, да, то есть для понимания у стримера и у вас тоже, да, есть большое количество инструментов, как, собственно, увеличивать конверсию, конечный результат с этого стрима. И это могут быть, ну, точнее, не могут быть, а должны быть, да, акции, которые назначены непосредственно на время стрима. Бывают двухминутные акции, когда человека долго-долго греют, да, и дается супер цена всего лишь на 2 минуты и так далее. Ну, в общем, говорю, это целая наука. Наверное, это все, да, то есть стоит записывать на эту тему отдельное видео. Что точно можно сказать про стримы — это непредсказуемый результат. По крайней мере, для меня, да. Здесь я вот на слайде, да, накопал еще, я помню, у меня было выступление на конференции в 23 году, тогда TikTok еще публиковал данные со стримов, кейсы там и так далее. На текущий момент данных особо нет. Поэтому я думаю, что с цифр, которые здесь на слайде обозначены, рекорды точно уже побиты, да. Но тем не менее, это скорее как иллюстрация того, что какие-то стримы залетают и залетают ого-го. Один из кейсов — это домашний халат Дастер. Когда первые стримы запускались, после него много селлеров повторили с тем же самым товаром, с чуть-чуть другой расцветкой. Я могу сказать, что это, ну, скажем, явно не какой-то интересный товар, да, или что-то в нем такое вау там и так далее, да. Ну, кто бы там мог подумать, да, что 1,8 миллиарда они тогда сделали за один стрим. И это иллюстрация того, что в принципе, на стриме может зайти практически все, что угодно. Важно понимать, что алгоритм у ТикТока достаточно мощный, как у Меты, как у Фейсбука. И они знают, кому показать твой магазин, твой товар, твою трансляцию, твой креатив там и так далее, да. Один из моих там личных кейсов, что наши первые продажи на обоих маркетплейсах, и на Shopee, и на TikTok Shop,
В части из них, там, условно, 20, может быть, 30% продаж — это были туалетные ёршики. Стримеры с удовольствием показывали, обнимались, крутили, там что-то на эту тему кричали и так далее. Люблю приводить этот пример, просто потому что мы из нашего ассортимента, который тогда привезли, ну уж меньше всего могли бы подумать, что туалетные ёршики могут залететь на стримах, могут залететь у блогеров, там, и так далее. Поэтому не ограничивайте себя с точки зрения: «Ой, мой товар какой-то не такой, не вау, там вряд ли зайдет», и так далее. Лучше экспериментируйте, да, хотя бы проверьте это, там, я не знаю, 10-20 трансляциями, 20-50 посевами блогеров перед тем, как убивать идею, потому что на TikTok Shop большое количество примеров товаров, которые вряд ли бы ты подумал, что они вообще могут зайти, получить трафик, получить эти спонтанные покупки и так далее. Тем не менее, давайте другой слайд по поводу категорий. А, Если... Сперва, наверное, отмечу по аудитории. Если Shopee — это 100% бесспорно номер один шопинг-приложение в телефоне у индонезийского населения, то есть одна целевая аудитория, для которой это, скорее всего, будет иначе. Это женщины с 18 до 35 лет, для которых в большинстве случаев TikTok Shop будет первым приложением. Оттого и распределение категорий. Понятное дело, что номер один, да, с отрывом — это бьюти, косметика там и так далее. Оно объяснимо, да, это легкое показывание примера до-после там и так далее. Ну и понятное дело, что то, чем еще женщины могут интересоваться, да. В любом случае, я бы говорил, что я бы не ограничивал себя только этими категориями. Если вы в какой-то другой, да, то не надо заходить на TikTok Shop. Есть примеры обратные, да. Тем не менее, это подсказка, с какими категориями явно стоит идти на TikTok Shop. Там косметика, женская одежда, товары для дома — 100% да. То есть, скорее, если у вас на ТикТоке результаты слабее, чем на Shopee, вопрос в том, что что-то вы делаете не так, что-то вы еще не поняли про алгоритмы и так далее. Теперь про органику. В 2025 году было большое изменение алгоритмов. Но я даже, наверное, подчеркну ключевое изменение, которое влияет на стратегию запуска. Это то, что специализированные магазины, алгоритмы стали больше учиться на аудитории магазина, больше ее учитывать. И, соответственно, специализированные магазины с сентября 2025 года получили большое преимущество. И наоборот, магазины, в которых можно купить все подряд, тестится все подряд, как бывает в России на ВБ, такие магазины получили сильные проблемы, да, алгоритму стало сложнее их продвигать и находить, кому они интересны и так далее. Хорошая новость: на одну компанию в Индонезии можно зарегистрировать несколько магазинов в TikTok Shop и на Shopee, поэтому даже если у вас есть несколько идей, не обязательно под это открывать несколько компаний. Теперь про аффилиатную программу. Наверное, это мой любимый инструмент, хотя не самый первый по количеству продаж на TikTok Shop. Я думаю, что он любимый, потому что он наиболее предсказуемый, наиболее просчитываемый среди тех, что мы обсуждали. С контентом хрен знает, залетит, не залетит. Головой думать бессмысленно, анализировать эти видео бессмысленно, по крайней мере, ну, с точки зрения моего опыта, да, то есть бывают противоречивые как бы результаты, то есть залетает то, чтобы ты точно не мог поверить и подумать, что оно может залететь. Почему нравится еще, да, аффилиатная программа? Это то, что в большинстве случаев ты платишь за результат, да, ты выкладываешь открытую кампанию, к которой могут присоединяться аффилиаты. Если они разместили у себя видео и сделали продажи, ты платишь им комиссию. Если они не сделали продаж, твои расходы ноль. Оттого ты себя чувствуешь достаточно в этом плане безопасно. Наверное, это причина номер один. Я бы сразу отметил, что ошибка гоняться за топовыми блогерами. Во-первых, они перегружены, да, и количеством сообщений, и количеством тех, кто к ним обращается, там, и так далее. Ну и с точки зрения результатов, да, мы много экспериментировали с разными сегментами блогеров, но здесь нет сомнений, что микро- и нано-блогеры небольшие однозначно топ по результативности. Во-первых, часто они просто бесплатные, да, и понятное дело, что в открытые компании они как раз-таки откликаются. Тогда, когда они не бесплатные и так далее, окей, за сэмпл тоже работаем. Ну или за совсем небольшую денежку. Это охватывает достаточно большую аудиторию. У них большая, сильно большая активность в аккаунтах, да, они... Но, тем не менее, да, я бы сказал, что топовые блогеры — это не значит, что вообще в ту сторону не нужно идти, да. Сейчас вот в одной из наших компаний Kubrix мы активно, по сути, перешли на схему запуска какого-то события, акции, да, такой маркетинговой активности, когда мы выкупаем 2-3 крупных блогеров, ну, опять же, там не прям самых топ
топ-10 страны, да, но блогеров 1, 2, 5, 10 миллионов подписчиков в таком формате. Это дает нам узнаваемость. Мы после них выкупаем средних блогеров, которые поддерживают маркетинговые активности, и микро-нано-блогеров в конечном счете конвертят. Да. Такая связка на текущий момент показывает у нас лучший результат. Что мы еще заметили, что топовые блогеры конвертят на самом деле слабо, и стали приводить трафик с топовых блогеров, поняли, что основная ценность как раз-таки узнаваемость. Это аудитория, да, и важно эту аудиторию не растерять. Если топовый блогер, да, плохо конвертит, зачем ввести сразу на покупку? Введите на другой, введите на подписку на свой аккаунт и, собственно, расширяйте свою аудиторию, до которой вы дальше сильно проще будете дотягиваться. Введите, например, на ваш сайт, где будет стоять пиксели всех возможных систем Google, Facebook и так далее, и вы захватываете эту аудиторию. Создавайте конкурсы, какие-то активности и так далее, да, то есть вот относитесь к топовым блогерам, да, что нету основной цели, это сконвертить его, да, в плюс, это на самом деле достаточно сложно, а получить узнаваемость и закрепить аудиторию тем или иным способом за собой, чтобы потом либо платной рекламой, либо другими блогерами вы могли до них дотянуться. Но следующая вещь, которая мне больше всего нравится в работе с аффилиатами, это программа Spark Ads. По-простому это означает, что вы также можете выкупать блогеров. На тех или иных условиях обычно это все-таки уже фиксированная плата за снятие креатива. Здесь не так важно, какая аудитория у блогера, скорее важны его навыки, как он может в креатив, как он снимает, монтирует видео и так далее. По этой программе, выкупая, ну, как бы заказывая видео у блогера, у вас есть возможность внутри того же самого кабинета включить пролив платного трафика на аудиторию ТикТока прямо из его, можно сказать, аккаунта, да, то есть не переопубликуя его у себя. На мой взгляд, это суперская возможность. Мы много раньше, когда занимались Facebook трафиком и лили там больше $1 миллиона бюджета в месяц, то вот вечная проблема выгорания рынка, выгорания креативов и выгорания твоих же собственных идей, потому что это непростая штука, да, там на старте легко придумать несколько классных идей, да, из них там половина, предположим, сработала, но придумывать и генерировать эти идеи каждый месяц по опыту это челлендж для каждой команды. Так вот, вот эта вот программа Spark Ads, по сути, в некотором смысле решает для тебя эту проблему. Тебе не нужно внутренний отдел маркетинга с реально очень креативными ребятами, которых нужно постоянно ротировать, мотивировать и так далее, да? Ты можешь вливать за небольшие деньги 20-50 креативов от блогеров, далее запускать на них рекламу с минимальным бюджетом, сравнивать первичные метрики и конверсию, и то, что выигрывает, выделять, условно, там, топ-3 креатива, и их уже масштабировать и продвигать в трафике. Отдельно, конечно, это не тема этого видео, как продвигать в платном трафике внутри ТикТока, но в целом могу сказать, что аналогия с Facebook Ads здесь присутствует, да, то есть с точки зрения обучаемости пикселя, да, как он должен постепенно определить, кто ваша аудитория, да, не трогать, собственно, это обучение тем, что вы резко дергаете бюджета там в 10 раз, да, он пошел по самым разным аудиториям, в итоге снизил показатели, перестал работать и так далее. Ну, те, кто пускал рекламу в Facebook Ads, я думаю, меня понимают. Аналогия здесь достаточно такая точная. Идем далее. Поговорим вкратце про самих аффилиатов, да, сколько им платить. Понятное дело, что от категории ставка будет отличаться. Вы можете сами зайти и посмотреть, да, по сути, с обратной стороны, да, то есть сколько платят ваши конкуренты, и заметите, что крупные бренды, которые уже заслужили доверие и так далее, часто платят вдвое меньше, чем те, кто только начинают. Поэтому, собственно, берете ставку начинающих и стартуете с нее. Сразу могу сказать, что сильно прыгать выше этой ставки никакого практического смысла не имеет. Количество откликов, тех, кто заходит в ваши компании, результативность, мотивированность и так далее, по результатам наших нескольких экспериментов вообще не влияет. Условно, выкрутить вдвое больше, чем в среднем, да, делают новички в твоем рынке, ну, я не знаю, на мой взгляд, вообще никакого смысла не имеет. Теперь о самих комиссиях маркетплейса. TikTok Shop стал сильно дороже, и буквально вот неделю назад. Комиссии на основные категории подняли на 2-3%, единственное снижение только по электронике на 1%. Итоговая комиссия сейчас платформы 3-8%. Также добавили новую комиссию Dynamic Commission, можно сказать, а почему две? Ну, вроде бы, может быть, их объединить. Но здесь и прослеживается некоторая логика. Ранее в TikTok Shop была другая комиссия и программа бесплатной доставки. В среднем она стоила 4%. Подписываешься на эту бесплатную доставку, большинство твоих покупателей получают доставку бесплатно, маркетплейс ее компенсирует за эти 4% стоимость. Поэтому для себя я лично, да, трактую, что Dynamic Commission — это замена той
компании. Более того, по вот этому разбегу, там 3,8%, там уже как раз-таки отслеживается зависимость не от самой категории, грубо говоря, где больше денег, да, а именно зависимость от среднего размера, веса товара и так далее. То есть видно, что они высчитывают это уже от стоимости доставки. Тем не менее, они стали брать еще одну комиссию за процессинг каждого заказа 1250 рупий. Ну, условно, там, я не знаю, в зависимости от вашего среднего чека 1%. За преордеры берут дополнительные 3%, но мы преордеры используем крайне редко и тут только, скажем, по особому случаю, то есть какой-то основной комиссии я это не считаю. Также добавили комиссию еще одну дополнительную за логистику, которая, опять же, зависит от веса габаритных характеристик. В среднем вот от 1500 рупий, по-моему, даже чуть дешевле есть, до 5000 рупий. Действительно, прям крупный габарит, да, там, это дополнительная комиссия. Итого выходит, что селлеры на ТикТоке сейчас в среднем платят порядка 16-18%, а те, кто имеют статус официального мола, платят еще на 1,8% выше. И когда вышла эта новость, я видел в местных сообществах селлеров просто, я бы сказал, визги, вой на эту тему. Это что такое? У меня там на 379 тысяч товар, а мне на расчетный счет упало 309 тысяч. Что это такое? 18% с меня берут и так далее. Но я думаю, что те, кто смотрит меня из России, из Европы, из США, понимают, что это, не знаю, это цветочки, наверное, да. Все равно это до сих пор, да, если сравнивать с мировыми условиями, это более чем адекватные условия, позволяющие тебе оставлять все-таки деньги и на маркетинг, и на внутреннюю рекламу, экспериментировать с внешней рекламой. Понятное дело, что будет расти, да, то есть те комиссии, которые я сейчас говорю, да, вот 16-18%. Когда мы начинали, да, по сути, мы платили вдвое меньше, то есть 2,5, наверное, 3 года назад, да, вот, ну да, 2,5, наверное, где-то. Итоговая комиссия, сколько мы платили, была практически вдвое ниже. Понятное дело, что через 2-3 года комиссии еще вырастут примерно в 1,5 раза. Сейчас, судя по всему, они на это ввели некоторые моратории, потому что это были и такие забастовки, пикеты, и вот большое количество воя там от селлеров, потому что одновременно оба маркетплейса подняли комиссию. Казалось бы, если здесь какой-то заговор, наверное, нет. Тем не менее, правительство со своей стороны сказало, что регулировать это не будет, однако воя было много, поэтому я думаю, что на ближайший там плюс-минус год комиссии закрепились и долгое время трогать не будут, и так сильно подняли. Для понимания, Shopee сейчас уже прибыльный в Индонезии, да, то есть плюс-минус со сравнимыми комиссиями, поэтому им здесь, в принципе, этого достаточно. Вот, наверное, и вся картинка по TikTok-шопу. От того, как их запретили за 5 часов рабочих, до того, как они стали вторым рынком в мире, да, в Индонезии, всего за, получается, ну, 3 года, да, к текущему моменту. Если стоит вопрос, стоит ли на него заходить, мой ответ однозначно да. Но с открытыми глазами, с пониманием инструментов, с пониманием того, что это действительно не классический marketplace, здесь много нужно работать в трафик, в креатив, в залетит, не залетит. Для меня это сильно более сложная игра, потому что я привык просчитывать, привык к какой-то прогнозируемости, моделируемости и так далее. И меня часто вводит в ступор, когда ты не можешь прогнозировать. Для кого-то, наоборот, это является полем возможностей, креатива, ежедневный заряд, энергии, да, что-то новое придумать, протестировать и так далее. Ну, здесь мы вот в этом плане разные. Несмотря на то, что мы торгуем наш TikTok-шопе, мой личный все-таки выбор — это Shopee, как более, скажем, предсказуемый инструмент. Но что хочу отметить, да, то есть вот за последние там пару лет, может быть, порядка 20 компаний выходило на индонезийский рынок, на маркетплейсы, и, к сожалению, примерно половина селлеров даже не попробовали TikTok Shop. Ну, бывало, регистрировались там, публиковали товары и так далее, либо залипали в операционке по Shopee, либо просто недооценивали и так далее. Вот от этого я бы хотел отговорить, да. Но если уж заходите на индонезийский рынок, выделите какой-то маркетинговый бюджет, поэкспериментируйте с TikTok Shop'ом, на лайв-трансляциях TikTok Shop'а вы можете научиться и эти навыки перенести на Shopee, в том числе. Они там будут прекрасно отрабатывать. Поэтому не заходить на TikTok Shop, вот это я уже считаю ошибкой для большинства ниш, да, как минимум попробовать стоит. Не говоря уж о том, что рост может быть, скажем так, сильно быстрее, да, Shopee — это про плавный рост каждый квартал, не дает возможности там бустануть и газануть сразу x10 за квартал, то TikTok Shop, да, дает такую возможность. Куча кейсов индонезийских селлеров, которые здесь делают результаты за 1 год, выходят на огромные выручки, сами рассказывают про это и так далее, охреневают, как они этого достигли и так далее. Поэтому TikTok Shop — это вот про такие вот возможности.
В следующем видео я как раз-таки расскажу про Shopee. Это уже более классический маркетплейс, там другая логика, другой покупатель, другие рекламные инструменты, другая тактика и так далее. Ну, а если будут какие-то вопросы по TikTok-шопу, всегда знаете, где меня найти. Телеграм в описании. Пишите с вопросами, буду рад ответить. Всем пока!